Спавшие молчат. Наверное, да, вы скажете. Неверно. Они кричат, пока еще стучат сердца живых и осязают нервы. Они кричат не где-нибудь, а в нас, за нас кричат. Помнишь, Алеша, дороги Смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли нам усталые женщины, прижав как детей от дождя их груди, как слезы они вытирали украдкую, как вслед нам шептали: Господь вас спаси. На войне. Напиши об этом непременно мне. Я тебе отвечу в тот же самый вечер. Это будет теплый, ласковый ответ. Мол, проходят раны поздно или рано, а любовь, мой милый, не проходит. Нет. Солдат метался, бред его терзал, горела грудь. До самого рассвета он женщинам семьи своей взывал. Он звал, тоскуя: «Мама, где ты, мама?» Искал ее, обшаривая тьму. И юная дружинница нагнулась и крикнула сквозь бред и смерть ему: «Я здесь, сынок!» Горят города по пути этих полчищ, разрушены села, потоптана рожь, и всюду поспешно и жадно по-волчьи творят эти люди разбой и грабеж. Ну разве что люди. Никто не поверит при встрече с одетым в мундиры зверьем. Только взял боец трехрядку, сразу видно — гармонист. Для начала, для порядку кинул пальцы сверху вниз. Позабытый деревенский вдруг завел, глаза закрыв, стороны родной смоленской грустный памятный мотив. Старший лейтенант, не отправляйте медсамбат. Пусть я контужен, все равно я роте нужен. Там в будущем еще успеем отдохнуть, когда почувствуем, что враг обезоружен. Мне командир кивнул в ответ и дал мне пару сигарет, но докурить я не успел. Опять атака! Не смею говорить я о войне, но я скажу, есть родственная память. Не дай нам Бог увидеть и во сне того, что было пережито вами. Не смею говорить я о любви. Я не прощался с милой под славянку. Не разлучали с нею нас бои, снаряды, самолеты, танки. Не смею говорить я о беде, не иссыхал от голода в блокадном. Но я скажу о крашеной звезде, что у дождя ржавеет на отрадном. Но я скажу
о слезах матерей, что у окошка не дождались сына. Но я скажу, товарищ мой, налей за дедов и отцов седины. Но я скажу, товарищ, поклонись защитникам Отечества России и постарайся лучше сделать жизнь для тех, кто в жертву жизни приносили. Такое площадь знала лишь однажды, однажды только видела земля.